Видимо, с просонок попала мышь в пивной бачок и в пиве начала тонуть. Да ну, спасите кто-нибудь! Я гибну в жигулевском пиве. О, как же смерть моя простая! 100 раз была бы я счастлив погибнуть в лапах у кота. Ну что ж, сказал с окна котище, я вытащить могу, но вы же превратитесь в пищу. Спаси, иду ко дну, 100 раз милее мне смерть на воле. И мышь от смерти в алкоголе была на счастье спасена. Но, оказавшись в страшных лапах, дрожа до кончика хвоста, пивной распространяя запах, мышь ускользнула от кота. Где ваше слово? Ваша честь? Вы же обещали дать вас съесть. Ах, это мышка пропищала. Я ведь спьяну обещал. Мораль стучится прямо в дверь. Нетрезвой женщине не верь. Это народно, оно без автора. Да. Давайте немножко прозы почитаем, если вы не...